Дальше мы шлифуем плесневые участки стены потолка и обрабатываем их фунгицидом. Затем собираем каркас для гипсокартона. Подрезали все элементы металлического профиля и установили направляющий по периметру стены. Теперь можно утеплять. У нас остались листы пенопласта после утепления чердака, поэтому мы решили использовать их. Приклеиваем пенопласт на клей-пену. Участок стены за трубами отопления закрыли фольгированным вспененным полиэтиленом. И теперь начинаем устанавливать вот такой крепеж для гипсокартона. Один прикрутили, теперь повторяем еще 23 раза. Стены дома кривые, поэтому постоянно приходилось подрезать под них ровненькие листы гипсокартона. Готово.